Всем привет! Сейчас мы с вами попробуем исполнить тот самый спектральный анализатор звуковой волны, который мы с вами видели на превью только что. Так, поехали. В первую очередь нам нужен кубик. Размер у меня в миллиметрах. Так что ставим 100 миллиметров по Y. По Z ставим 100 миллиметров. По Y ставим, ну пускай 400 будет. Оп. Пускай, да, 400 будет. Потом подправим, если что. Так, добавляем клонер. Засундуливаем туда наш кубик. У клонера, значит, ставим какие настройки по Y. Здесь выбираем. Тут ставим ширину, чуть больше ширины нашего кубика. По Z. То есть 120, да? Вот так вот количество. Пускай пока у нас будет 15. Потом, если что, добавим. Еще добавляем клонер. Клонер засундуливаем в клонер. У верхнего клонера, вот у верхнего, мы делаем радиальный режим повторения радиальный. Тут меняем оси на XZ. Так, что нам еще надо? Радиус. Радиус увеличиваем до приемлемого нам результата. Здесь увеличиваем, пускай там будет 25. Пускай 30 будет. Гулять так гулять. Опа. Так. Кое-что у нас уже получилось. Так, самое главное, добавляем эффектор. Эффектор Sound. Так, проблема number one, которая у меня происходила, случалась со мной. Вот, если у вас такие же проблемы возникнут, чтобы просто вы могли хоть как-то что-то там решить. Короче, суть этой проблемы заключается в чем? Вот нажимаешь сюда, ну, для выбора файлов, вот, нажимаем открыть. У меня добавляется сейчас, я не знаю, что случилось. Сейчас добавляется полностью в этот, полностью путь прописывается с первого раза. До этого, не так давно, у меня прописывался только один файл. То есть я изначально вообще не мог понять, почему у меня не играет это нифига. Так вот, не играла, потому что тут он должен, короче, не воспроизводил у меня файл из-за того, что у меня не было полного пути, так как в настройках у меня стоят там другой путь к файлам по умолчанию. Вот, и поэтому приходилось второй раз нажимать на эту кнопку, второй раз также щелкать и добавлять, и только после этого у меня уже прописывался здесь полный путь. И после этого у меня все играло, все замечательно. Так, ладно, вот у нас сначала сейчас попробуем воспроизвести этот файл. Ну, начинает вроде это играть. Так, сейчас нам вот этот вот эффектор нужно засандолить. Вот в клонер он у нас уже вставлен. И в еще один клонер, который по иерархии немножко ниже располагается, мы туда тоже засунем. Короче, в оба клонера мы вкладем по эффектору нашего саунда. Итак, что дальше? Дальше нам надо сделать что? Дальше apply моды, режим, который будет применен в этом нашем эффекторе. Тут два режима всего, all и step. Вот ставим step по шагам. То есть уже приняла она форму. Мы видим. Так, что еще? Еще. Play. Переходим в параметры. Вот в параметрах выбираем позицию, ставим scale. Здесь увеличиваем по Y. Тут сразу надо куда-нибудь опаньки.
То есть на таймлайне переходим в какую-нибудь позицию и уже от этой позиции пытаемся что-то там на это поднастроить наш scale. Так, color моды включаем one. Тут вот этот color моды, который мы включили, он как бы настраивается вот frequency color, частотный как он называется, частотный цвет. Вот, но этот частотный цвет, он как-то, ну, как бы настроить его можно. Сейчас покажу, что мне тут нравится. Скажем, вот такие вот цвета выберем. Тут что-нибудь там, я не знаю. Зелененький такой. Захерачим. Так, здесь нам надо. У нас сейчас трек не полностью проигрывается. Всего стоят 90 кадров. Сделаем, пожалуй, по 500. Делаем по 500. Еще одна проблема у меня с этим эффектором. У меня не просто проблема вот именно с этим эффектором, а потом попозже немного я покажу, как добавлять звук, чтобы при рендере воспроизводился, ну, при рендере писался сам звук. Вот. Проблема как бы в чем заключается? В режиме здесь вот анимации. То есть когда нажимаем, как сказать, play вот именно в самом окне, в окне редактирования синемы у меня начинает он заикаться. Подозреваю, я не знаю, в чем проблема, но в предыдущих версиях у меня такой не было штуки. Вот, так что у вас, не знаю, будет, не будет у вас такая проблема. Ну вот я подозреваю, что проблема у меня с небольшое количество буферизации именно для звука отведено. Поэтому такие зависания. Плюс еще у меня жесткий диск говорит: давай, до свидания. Жить ему осталось недолго. Думаю, еще и сказывается сам жесткий диск. Ну, в общем, неважно. Вот. Поганенько, конечно, все это воспроизводит, но на финальном рендере никаких ни заиканий, ничего, ни дефектов, связанных вот с этим заиканием на финальной картинке, ничего такого нет. Как бы проблема все-таки, я думаю, с моим жестким диском. Так что не парьтесь. Так, сейчас что мы делаем? Прошу прощения. Добавляем трубу. Кубик добавился. Добавляем трубу. Увеличиваем радиус. До таких размеров уменьшаем. Уменьшаем. Да что тебе? Уменьшаем ее. Зажатый Ctrl. Копируем еще одну трубу. Увеличиваем размер. Уменьшаем высоту. Это типа у нас тут такая фазочка будет красивая. Так, и сюда добавляем. Так, ну-ка проконтролируем, что у нас тут. Так.
Так. Добавим сегментов полтинник, скажем. 50-50. Все равно видны эти гребаные грани. Сделаем 60. Тут 60. Вот. Вот нормально. Так. Ну-ка, проверим. Ну, вроде неплохо. Что-то я не наблюдаю мой синий цвет, который я здесь добавил. Вот этот синий цвет. Давай синий цвет. Что? Ну, короче, типа того. Берем эту фигню, поставим сюда, скажем, желтый. Сюда, скажем, зеленый. Верим. Все заикается, ну да ладно. Так, сейчас что мы сделаем? Мы добавим, значит, плоскость. Так, плоскость мы добавим. Так вот. Добавим сюда материал. Материал. Добавим 2 материала. Добавим 3 материала даже. Первый, значит, сделаем рефлексив. В отражение, короче, добавляем reflection или grease. И убавляем его действие. Вот так вот. Короче, color. Чем-то потемнее. Так, это добавляем сюда. Проверяем. Опа. Что-то там какое-то отражение есть. Так, этот, значит, ставим на первую трубу. Эту на подкладочку. Этот сделаем потемнее. Вот. Этот сделаем. Это белый нормально будет. Так, белый нормально будет. И рефлексив добавим. Поменьше вот это. Еще здесь. Вот это побольше. Ну-ка. Оу. Не то, короче, сделал. Эту сюда добавляем. Эту сюда. Ну-ка. Ова. Ну, вроде круто. Так, круто-то оно, конечно, круто. Только вот в чем еще проблема. Мы сейчас, если запустим наш рендер, неважно там финальный, ну если в этот рендер то picture, ну она просто как картинка там у нас получилась. Добавим рендер output. Немножко увеличим и сделаем фрейм. То есть полную анимацию.
Ну, вроде нету звука. Итак, вот чтобы у нас сейчас в рендер, как сказать-то, рендерил вместе со звуком, нам вот этого саунда, его будет мало. Нам нужно добавить на таймлайн, то есть выбираем меню в таймлайн, что-нибудь там, я не знаю, можно пустышку вот так вот сюда отправить ее. И в этой пустышке в правой кнопкой щелкаем, выбираем саунд. Саунд, ну, как бы выделяем, то есть щелкаем ее. И так вот, хопа, и у нас здесь этот самый саунд, он как бы, это что-то вроде бэкграунда сейчас будет, но бэкграунд, который будет уходить в рендер. Вот, а этот сам вот этот вот саунд, он в рендер не уходит, он только как бы, ну, воздействует на сцену в качестве модификатора. То есть не звукового модификатора, а там, не знаю, на объекты. Вот, ну возвращаемся к нашим баранам, выделяем наш саунд и добавляем этот же самый файл сюда. Вот мы его добавили. И теперь, если мы будем рендерить, у нас должен воспроизводиться вместе с этим самым саундом. Так, ну закрываем, короче, таймлайн. Сейчас, если воспроизвести, ну, короче, сейчас происходит, что у нас помимо, ну, на самой сцене играет помимо, как бы, самого звука вот этого саунда бэкграундского, который я добавил, еще и сам эффект. Вот чтобы он не проигрывался, можно вот этот скраб саунд снять галочку, снимаем галочку, и теперь у нас только бэкграунд будет работать. Вот, ну и теперь добавим еще пару плюшек, зайдем в рендер, добавим эффект, ambient occlusion, куда же без него родимого, на дворе же, блядь, добавим контраст, пускай 80, так, сейвинг, жуткий такой чересчур что-то, скажем, 44. Ну вот это вот еще куда не шло. Так, что-то отражение дофига. Немножко уберем. Ну и пускай так будет. Так, давайте добавим еще пару каких-нибудь фишек, плюшек. Так, outer radius. Вот так вот сделаем. Пару нолей добавим. Оба. Увидим, что это слишком дофига, блин. Вот так вот сделаем. Оба. 27. Скажем, 10 пускай. Так вот, скажем, пускай будет. Этот поменьше. Слайдс. Сделаем слайдс. Какой-нибудь там. Так вот. Оба. Откопируем его сюда. Сделаем. Так, высоту будем поднять.
Когда размеры, блядь, ставишь бессмысленно, вот получается вот такими манипуляциями делать. Ну, короче, что у нас тут получилось? Ну-ка попробуем. Так вот, порендернуть. Добавим этот сюда и сюда. Ну, вроде неплохо, да. Ну, что-то, мне кажется, надо немного вот так вот сделать. Так, опа. Ну, вроде неплохо, товарищи. Вот. Ну, все, спасибо за внимание.